Здравствуйте, уважаемые зрители канала Оздоровления. Я Александр Закурдаев, ученик и соавтор Неумывакина. Надеюсь, вы уже подписаны на наш канал. Не забывайте ставить лайки для расширения аудитории зрителей, которые желают знать больше о Неумывакине и его вкладе в космическую медицину. Я продолжаю рассказывать об участии Неумывакина в создании космической больницы. В прошлый раз были определены основные болезни и состояния, которые с наибольшей вероятностью могли возникнуть у космонавтов в полете. Напомню, это простудные заболевания, острые заболевания зубов, астенно-невротические состояния, травматические повреждения костного скелета. В соответствии с этим перечнем заболеваний были определены основные направления разработки методов и средств оказания медицинской помощи космонавтам в полете. В первую очередь это касалось лекарств. Для перечисленных заболеваний и состояний подбирались нужные лекарства с точки зрения их пригодности для оказания медицинской помощи космонавтам. В результате очень многие лекарства оказались ненужными, вредными или абсолютно бесполезными. Одновременно шел тщательный отбор лекарств с учетом ограничений по весу и объему бортовых аптечек. В результате в период с 1966 по 1980 годы было изучено соответствие этим требованиям 124 медикамента. Из них только 49 были рекомендованы для включения в состав бортовых аптечек и укладок. В их числе был фенибут, который являлся родоначальником ноотропных средств, которых ранее в мире не было. Прием фенибута обеспечивал на 8 часов абсолютное спокойствие и работоспособность космонавта перед посадкой или стартом, а также при его выходе в открытый космос. Как известно, за создание и внедрение фенибута Неумывакин в составе разработчиков во главе с Перекалиным получил государственную премию Латвии. Фенибут производился в Латвии. Этот препарат используется и сейчас, его даже продают в аптечках. Фенибут стали включать в состав бортовых аптечек космического корабля «Союз» в 1975 году, начиная с совместного полета космонавтов СССР и США по программе «Союз-Аполлон». Для лечения зубов был создан портативный стоматологический набор с бормашиной, работающий на автономном режиме, так и от бортовой сети космической станции весом соответственно 50 и 250 грамм. На фотографии изображены эти бормашины. Также была создана зубная щетка. В нее была вмонтирована серебряная нить, соединенная с миниатюрной батарейкой. Когда космонавт начинал чистить зубы, его рука и слюна замыкали электрическую сеть. Возникающий при этом ток, своего рода ионофорез серебра, выступал в роли сильного асептического средства и поддерживал в полости рта нормальное физиологическое состояние. Как считал Неумывакин, такая щетка могла заменить все существующие зубные пасты. Как уже говорилось, при длительных полетах у космонавтов возникали астенно-невротические состояния. Это истощенность нервной системы. Человек одновременно испытывает сильную усталость и повышенную нервную возбудимость. Неумывакин предложил использовать метод электронейролепсии как неспецифическое средство профилактики и лечения у космонавтов астенно-невротических состояний для ускорения процессов адаптации к экстремальным воздействиям и улучшения их переносимости, а также более быстрого восстановления функциональных расстройств в период реадаптации. Этот метод основан на использовании электроимпульсного воздействия на организм. Электронная нейролепсия проводилась с помощью портативного аппарата Pelana-01. Он был создан при непосредственном участии Неумывакина. Прибор работал в двух режимах. В режиме электронейролепсии происходила нормализация любых функциональных нарушений организма, независимо от их характера, улучшение работоспособности, устранение дискомфорта при длительных перелетах. В режиме электроанальгезии происходило снятие болевых ощущений
и появлялась возможность проведения операций без боли и наркоза. При создании этого прибора Неумывакин работал вместе с академиком Персианиновым, главным акушером-гинекологом страны. В результате исследований они выяснили, что боль возникает из-за нарушения 3 подкорковых структур мозга. Это гипофиз, ретикулярная и лимбическая системы. Было определено, на каких частотах они работают, и создан прибор, который позволяет через 5-10 минут вводить человека в состояние транса. В этом состоянии он почти ничего не чувствует, в результате снимаются любые стрессы. Если на этом фоне добавить еще и закись азота, то человек будет находиться в состоянии глубокого наркотического сна, и ему можно будет делать любые операции. Результаты клинических исследований показали, что электроимпульсное воздействие на организм в параметрах электроэнергезии в сочетании с закисью азота является одним из наиболее щадящих способов общего обезболивания при проведении хирургических вмешательств различного профиля. При испытаниях прибора в режиме электронейролепсии Персианинов и Неумывакин получили следующие результаты его работы. У женщин за счет проведения 1-2 раз в месяц сеансов значительно или полностью снимались явления токсикоза и гормональные расстройства. Еженедельные сеансы за несколько дней до родов полностью снимали сильные стрессовые состояния, связанные с эмоциональными и психическими реакциями. Во время родов значительно снижалась физическая усталость. Послеродовой период протекал более гладко, без каких-либо осложнений, а рожденные дети были более спокойными и менее подвержены болезням. Неумывакин приводил пример использования прибора в режиме электронейролепсии из его космической практики. Космонавты Романенко и Гречко совершили полет на орбитальной станции «Салют-6» длительностью 96 суток. Космонавту Романенко после полета провели на Земле 2 сеанса электронейролепсии для нормализации его состояния. В результате у него прошли все негативные явления от полета. Вот, посмотрите фотографию Романенко у прибора Пелана. На фотографии указана дата 23.03.1978 года. Космонавт Гречко отказался от использования электронейролепсии, и ему потребовалось после полета более месяца пребывания в госпитале для восстановления. В земных условиях этот прибор более 10 лет использовался в 20-й городской больнице Москвы при проведении операций без наркоза. В режиме электроанальгезии человек вводится в состояние транса, затем реаниматор с помощью специальной трубки вводит в легкие закись азота. Человек погружается в состояние глубокого наркотического сна, и ему можно делать любые операции. Опыт использования метода общего обезболивания в 20-й больнице показал, что он является наиболее щадящим видом обезболивания из всех существующих в то время способов. При его применении не требуется предварительной подготовки больных к операции. Пробуждение больных наступает сразу же после отключения аппарата и подачи закиси азота. Постнаркотической депрессии у больных не наблюдается. Прибор Пелана 01 экспонировался на международной выставке здравоохранения 80. Однако он был снят с производства, его перестали использовать. Причиной стали жалобы реаниматоров к главному реаниматологу страны Бунатяну на то, что Неумывакин подрывает авторитет всех реаниматоров, потому что во время операции и после нее им нечего было делать. То есть интересы врачей были поставлены выше интересов больных. Была еще одна проблема. При полете на орбитальной станции нельзя было исключать срочной необходимости проведения хирургической операции у космонавтов, например, при аппендиците. Поэтому для орбитальных станций на основе гнотобиологического метода лечения был разработан и создан автономный операционный блок. Этот метод лечения заключается в том, что раненая конечность без повязки помещается в специальную камеру с воздушной средой без микробов.
Камера продувается стерильным воздухом, в ней регулируется температура, влажность. Резкое или полное исчезновение патогенных микробов в ране происходит за счет подсушивания раны продуваемым воздухом. Автономный операционный блок обеспечивает изоляцию операционного поля и медицинских средств от окружающей среды и возможность проведения оперативных вмешательств в асептических условиях ограниченного пространства. Для него были разработаны и изготовлены средства медицинского оснащения. Это операционная панель-укладка, гнотопелагическая камера, специальный хирургический инструментарий в укладках различного значения, бактерицидные укладки, обеспечивающие сохранность содержимого в стерильном виде до 9 месяцев, перевязочный материал, обладающий бактерицидными, гемостатическими и рассасывающими свойствами, портативные бестеневые светильники и другие средства. Основой операционного блока являлась гнотобиологическая камера. Она была изготовлена из прозрачного полимерного материала. Камера имела специальные рукава с перчатками, а также шлюз для подачи инструментов и материала. Это позволяло проводить и операции. На фотографии камера изображена в рабочем положении на операционной панели. Очень важно, что при проведении операции в камере соблюдалась стерильность. Испытания камеры проводились в Институте хирургии имени Вишневского, и они подтвердили безопасность проведения операций практически в любых условиях. В сложном состоянии гнотобиологическая камера находилась в операционной панели. Была создана и малая гнотобиологическая камера, которую использовали при операциях на небольшом участке тела пациента. Вот, посмотрите на фотографии. На фотографии изображена такая камера вместе с универсальным аппаратом для гемосорбции УАК-01. О гемосорбции я расскажу позже. Для проведения операции требовался хирургический инструментарий. Земные хирургические инструменты не годились по весу и габаритам, поэтому для использования в космосе из сплавов титана сделали инструменты, которые были несколько раз легче и отвечали всем заданным требованиям. Об остальных составляющих операционного блока я рассказывать не буду за неимением времени. В результате нескольких лет напряженной работы специалистов различного профиля были созданы компоненты космической больницы, те самые бортовые аптечки и укладки, о которых я уже говорил. Бортовые аптечки и медицинские укладки, упаковки для лекарственных и других средств, разработанные применительно к условиям космического полета, отличаются портативностью, компактностью размещения, простотой поиска и удобством применения средств оказания медицинской помощи в состоянии невесомости и исключает возможность самопроизвольного выпадения содержимого укладок. Бортовая аптечка для космонавтов весит 450-500 грамм. В аптечке находятся шприц-тюбики с лекарственными веществами, мази, таблетки, в упаковке сервак, в которой сразу несколько лекарств в минимальном количестве. Лекарства размещены в аптечке компактно и удобно для использования. При необходимости космонавт открывает крышку аптечки, под которой находится инструкция, что делать в той или иной ситуации и где находится необходимое лекарство. При отборе лекарств для полетов были очень жесткие требования. В период с 1966 по 1980 годы были проведены проверки на соответствие этим требованиям 124 медикамента, и только 49 из них вошли в состав бортовых аптечек и медицинских укладок космических кораблей. Каждая аптечка формировалась для конкретного космонавта и учитывалось, какие лекарства он предпочитает. Помимо этого, каждое лекарство из аптечки проверялось на индивидуальную непереносимость космонавта. Если ранее космонавт не принимал лекарства, то врачи устраивали ему пробный прием. При нормальной реакции это фиксировалось в документах, и лекарство включалось в аптечку. Вот, посмотреть фотографии аптечки.
Как я уже говорил, медицинские укладки являлись частью космической больницы. В их число входили медицинские укладки с лекарствами и другими средствами различного назначения. Укладки представляли собой небольшой чемоданчик весом 8 кг. В частности, такие укладки. Медицинская укладка с сердечно-сосудистыми средствами. Медицинская укладка со снотворными, успокаивающими и желудочно-кишечными средствами. Медицинская укладка с противовоспалительными средствами. Медицинская укладка со средствами против ожогов и травм. Укладка с комплектом шин. Укладка зубоврачебная. Медицинская укладка с профилактическими средствами. Укладка со средствами оказания реанимационно-анестезиологической помощи. Укладка с пищевыми добавками. В каждой укладке может быть несколько отсеков и панелей. Все укладки прошли испытания в космических полетах длительностью до 185 суток и в послеполетном периоде. Посмотрите, как выглядит медицинская укладка с панелями для стоматологического и хирургического инструментария. А это укладка со средствами оказания реанимационно-анестезиологической помощи. С этой укладкой в свое время выезжали реаниматоры на место приземления космонавтов. Там сотрудник отдела Немувакина в Институте медико-биологических проблем Владимиров специальным ключом открывал люк приземлившегося космического корабля для того, чтобы космонавты смогли выйти. Я с ним был знаком и однажды снимал его видеокамерой важный сюжет из жизни Немувакина. Вместе с Немувакиным Владимиров сделал около 20 изобретений при создании космической больницы. На этом сделаем перерыв, я продолжу в следующем видеоролике. В заключение напоминаю, что в наших книгах авторы Немувакин, Закурдаев, «Беседа о здоровье и долголетии» и «Медицина здоровья от космического врача» есть информация, которой достаточно для оздоровления. Они ежегодно переиздаются, есть продажи. Вот эти книги. В электронном виде книги можно заказать на сайте, ссылки есть в описании каждого видеоролика. Также ссылки есть в правом верхнем углу изображения ролика. Надо нажать на значок, и они появятся. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, если считаете информацию в ролике полезной. Будьте здоровы, с вами был Александр Закурдаев.